Я пишу себе письмо из прошлого. Прошлое всегда меня манит. Пусть в нем много лишнего и ложного, и оно обманчиво на вид. Вспомни свою молодость и глупость. Там остались детские мечты, вечные вопросы светлой юности. Что от этой жизни хочешь ты? Пусть судьбы уроки будут грубыми. Все способны через них пройти. Даже делая ошибки глупые, не сбивайся с верного пути. В час, когда бессильно пред тревогами, вспомни дом, где плоть твоя и кровь. Твой покой хранится за порогами, где таится верность и любовь. Без сомнений будь себе примером. Не ищи глубоких истин века, цель твоя не слава и карьера. Просто стань хорошим человеком. Я желаю сквозь потоки времени, сквозь житейскую обыденную прыть, в обществе, где чувства стали бременем, помнить честь и только с честью жить.